Всем привет! Продолжается эпопея борьбы с болгаркой, ну, имеется в виду ремонт ее. Значит, в прошлом видео показывал, как я уплотнительную резинку вот эту вот, которая порвалась, она же муфта защиты, в общем, отключает передачу на вал. Если вдруг заклинило диск, в общем-то, несколько раз после нескольких заклиниваний, ну, не знаю, не считал, в общем, ее порвало. Вот, значит, я пробовал сделать из покрышки мотоциклетной вот такой. Правда, ее долго не пробовал, решил заменить на ту, которую я сделал из подошвы обувной, но так как видите, то есть если видите, да, то есть я ее вырезал по сути канцелярским ножом, ну, в общем, тем, что острым нашел. И так как есть микро надрезы, ну, то есть неровности, да, вот эти вот как видите, да, то есть оно явно неровно режется, ну, ровно не получится, то оно с недолгим временем, вот, собственно, сейчас покажу поближе, порвалось. И, соответственно, тоже перестала работать. Эту обратно ставить не хочу. Вот эту из мотоциклетной покрышки. Взял вот такую вот сантехническую прокладку. Пропаял. Видите, то есть она ровненькая, без надрезов. Она на 1 мм меньше по диаметру. Я пропаял в ней, ну, это чисто, просто показываю, какая есть. Ту я уже внутрь поставил, и одна у меня на всякий случай, то есть, чтобы временно, если что, подремонтировать. Если не получится, то буду новую вырезать. Ну, не вырезать, наверное, что-то новую искать, но это те, которые я нашел на рынке, как бы в легком доступе, но она чуть-чуть меньше. Обратите внимание, она чуть-чуть тоньше. Вот, на миллиметра полтора. Нету с собой штаны циркуля. В общем, пропаял, не прорезал, не просверлил, а именно пропаял, чтобы не было микронадрывов. Вот, и пока вроде как работает. Давайте еще раз проверим, но сегодня, ну не сегодня, на днях буду посерьезнее работать и, скорее всего, проверю. Надеюсь, не случится того, чего с вот этой произошло. Ну, то есть это... Сейчас пытаюсь найти выход. Болгарка действительно хорошая. Здесь я запаял, ну, закрыл лишнее отверстие. В прошлом видео я показывал. Здесь втягивает в себя всю стружку, которая вот здесь вот она. Здесь я холодной сваркой это все закрыл. Остались отверстия здесь оно выдувает, то есть долго работать ею невозможно будет, ну, собственно, долго и не надо, это она аккумуляторная, для долгих работ у меня есть две проводных, в общем, одна обычная, другая нормальная, ну, одна самая простая, Deo, вот, но там тоже есть некоторые минусы, здесь тоже есть отверстие, но я закрыл кожухом. А Metabo там снизу таких нет вроде как, я посмотрел. Ну, на картинке, правда, надо дома посмотреть. А сверху их достаточно много для охлаждения. А здесь у нас вывод, соответственно. То есть потому здесь закрывать не надо. Вывод тепла. В общем, работает она примерно так. Ну, то есть аккумулятор, правда, подсажен немножко. Ну, сейчас попробуем включить, посмотрим. Ну, лучше, конечно, в работе, но сейчас попробую ее хоть как-то, ну, остановить. Пробуем. В принципе, вот уже немножко порвал перчатки. Не знаю, если попробовать наоборот одеть как-нибудь, чтобы резина хватало. Ну, в общем-то, вроде как пока нормально. Но надо, чтобы действительно попробовала заклинить или еще чего-нибудь, чтобы оно
проверить, работает или нет. Ну, в общем, попробую, потом сообщу, сделаю еще, если чего, еще одну запасную, посмотрю, покажу еще на видео. В общем, сделаю еще один отчет. А пока, ну, вроде как работает, будем проверять. Всем пока, удачи.